Вы смотрите новости на Бтб. Здравствуйте. Нарушение режима прекращения огня на Донбассе обсудили президент Украины Петр Порошенко и канцлер Германии Ангела Меркель в ходе телефонного разговора. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Стороны согласились приложить дальнейшие усилия для мирного урегулирования ситуации. Ангела Меркель поддержала принятие закона об амнистии, закона, который предусматривает особый статус для некоторых районов Донецкой и Луганской областей. Лидеры Украины и Германии также обсудили возможное продолжение международных переговоров в нормандском формате. Из плена незаконных вооруженных формирований, действующих на востоке Украины, накануне освобождены еще 73 военнослужащих. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко. Страны НАТО начали поставки вооружений Украине. Об этом сообщил министр обороны Валерий Гелитей. Какие именно страны и какое оружие направили, министр не уточнил. Однако намекнул на ракетные системы, которые позволят наносить почти мгновенный ответный удар. На вопрос о восстановлении ядерного статуса Украины ответил, что в поставке повестки дня его нет. По словам главы оборонного ведомства, западное оружие нужно Украине, чтобы отразить российскую агрессию, поскольку на стороне террористов воюют половиной тысячи профессиональных российских военных, и еще 25 тысяч находятся возле наших границ. За три дня Путин хотел пройтись фейерверком по Донецкой и Луганской области. Судя по их картам, которые мы забрали, за три дня они должны были полностью захватить Донецкую и Луганскую области. Поэтому у нас были тяжелые бои и большие потери. Но примите во внимание, что это остановило Путина. Але это також врахуйте, зупинило Путина. Во Львовской области стартуют международные учения «Быстрый трезубец». В них примут участие около 1200 военнослужащих из 15 стран, включая Украину, Канаду, Германию, Великобританию, Польшу, Латвию, США и другие. Американская сторона планирует отправить 200 военных. В целом, во время проведения маневров будет использоваться почти 700 единиц оружия и более 50 боевых машин. Руководство учения призвало местных жителей не посещать местность возле Еваривского полигона и соблюдать правила движения. При появлении на дорогах военных автоколонн. Так называемые выборы, которые Россия устроила во временно оккупированном Крыму, являются незаконными. А их результаты с юридически правовой точки зрения не будут иметь никаких последствий для нынешнего статуса полуострова. С таким заявлением выступил МИД Украины. Крым и Севастополь были, есть и будут неотъемлемой частью суверенного украинского государства. Дипломаты призвали международное сообщество осудить проведение России нелегитимного голосования в автономии. Напомним, что в воскресенье россияне избирали региональные органы власти. Голосование было проведено и в аннексированном Крыму. Явка избирателей составила порядка 60%. Крымские татары проигнорировали нелегитимные выборы. Кроме того, жители полуострова, протестуя против незаконных действий, массово портили бюллетени. В частности, их исписывали проукраинскими надписями и символикой. На фото, выложенных в соцсетях, видно, что крымчане рисовали украинский трезуб, писали «Слава Украине! Путин верни Крым на место!» и другие лозунги. В зоне боевых действий на Донбассе сохраняется напряженная ситуация. Российско-террористические войска за выходные не менее 40 раз обстреляли позиции блокпоста украинских подразделений. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в Фейсбуке. Наиболее активно боевики действуют в районах Донецка, Луганска, Дебальцева, Попасной. Напряженная ситуация сохраняется в Мариуполе. Террористы продолжают обстреливать не только позиции украинских силовиков, но и гражданские объекты, в первую очередь дома мирных жителей и разрушают инфраструктуру. Нередки случаи, когда боевики обстреливают подразделения российской армии. Террористы продолжают нарушать режим прекращения огня и атаковать украинских военных и мирное население. Критическая ситуация сложилась в Донецке, как сообщили в пресс-службе горсовета. Боевики уже сутки обстреливают из артиллерии Кубышевские и Киевские районы. Звуки залпов не смолкали вчера весь день. Есть жертвы и пострадавшие среди мирных жителей, их число уточняется. В городе много разрушенных домов и объектов инфраструктуры. Около шести часов вечера начались, начался обстрел, мы были в доме, на нас упала крыша, в результате нас забрали в больницу, дома больше нет. Мы все надеялись за перемирие, но где оно то перемирие? У меня на улице уже Второй дом горит за эту неделю. Второй дом. Мой дом. Через два дома. Я шла сейчас Честно. под этими, под пулями. Оттуда, понимаете? Оттуда Спесок оттуда. стреляют, с этой стороны стреляют. Какого стрелять? Поэтому днем, днем, когда народ, когда народ ходит. Также под Донецком террористы обстреляли из минометов группу наблюдателей ОБСЕ. Возле их машины разорвалось 19 минометных снарядов. Никто не пострадал, но осколки из автомобиль. Ну а Мариуполь уже третью неделю живет в постоянном напряжении, готовится держать оборону в случае возможного штурма. Местные жители сообщают, что в соседний Новозос террористы перебросили множество боевиков и военной техники. Однако взять украинский порт российским наемникам будет сложно. Возле Мариуполя возвели немало оборонных сооружений, а подступы к городу охраняют украинские войска. Добровольческий батальон АЗОВ получил тяжелую технику, создается партизанское движение для отражения атаки вражеских Войск. В школах и учреждениях периодически проводят учения на случай эвакуации при обстрелах противника. Украинская Православная Церковь инициировала внедрение капелланства в зоне АТО. Это предусматривает наличие в каждом батальоне военного священника. Должность приравнивается к заместителю командира полка или батальона. Капеллан отвечает за моральное и психологическое состояние солдата. Также помогает решать различные конфликтные вопросы в коллективе. В его функции также входит проведение богослужений. При необходимости священники могут оказать и первую медицинскую помощь. Отец Богдан Костюк приехал напутствовать украинских военных возле Мариуполя. Ряс он сменил на военный камуфляж и практически неотличим от солдат. О его статусе говорит только крест на груди и запрет брать в руки оружие. Принцип священника один – нести мир, нести Христа, нести любовь, несмотря ни на какие обстоятельства. И даже когда человек находится в зоне военных действий, психология у него работает по-другому эмоции различные, агрессия. И задача священника в том, чтобы у человека рождалось меньше зла и меньше негатива. Агрессии разные. Ну и справа в том, что задание священника, як все ж таки, звернути в тому направлении, чтобы оно как-то меньше зла, порождало негатив. Искусство ради мира. Театралы сделали свой вклад в помощь украинским военным. Открытие нового сезона прошло под эгидой благотворительности. Служители Мельпомены посвятили свои спектакли бойцам и передали им заработанные деньги. Продолжить тему Ярослава Кофта. Традиционно сезон открывает лучшие постановки мировой классики. И в этот раз первый спектакль будет посвящен украинской армии, а вырученные деньги передадут в зону АТО. Благотворительная акция помощи солдатам от деятелей искусства уже успела стать тенденцией. Поэтому украинские театры активно объединяются и передают эстафету друг другу. На текущие трагические события, которые происходят в Украине, а иначе назвать их нельзя, пока театры реагируют материально и морально, этот сезон новый, он очень драматичный двойственно драматичный. Не только потому, что драматургия, а потому что драмы жизненные. Одним из первых решил поддержать украинских бойцов театр имени Ивана Франка. Говорят, решение приняли единогласно всем коллективам на собрании перед началом сезона. С первых дней театр отдохнулся на то, чтобы помочь нашей армии, помочь нашим людям собрать кошты на то, чтобы дать отпир Театр це поштовх до продовження нормального, щасливого життя. І тому люди йдуть в театр. Ми кожен на своєму місці. Маємо зробити все можливе і неможливе, щоб відстояти нашу свободу і незалежність. І в цей скрутний час, ми ці, як завжди, з народом. На жаль, на жаль, біда. Але як вона об'єднала і згуртувала наш? Народ театр русской драмы имени Лесси Украинки в свою очередь поддержал идею коллег. Деньги от первого спектакля перечислили на закупку медикаментов для военных госпиталей. Более того, в этом сезоне планируют поставить и украинскую классику. К постановке присоединятся коллеги из театра Франка. Мы весь сбор с этого спектакля перечисляем на благотворительный фонд военного госпиталя в Киеве. Кроме материальной поддержки, актеры Очень поддержат бойцов и морально. Ведь простое общение крайне необходимо ребятам, которые, рискуя своей жизнью, защищают страну от оккупантов. Мы будем ехать, насколько я знаю, с концертом в тот же военный госпиталь. Вот, и чтобы как-то поддержать дух бойцов, которые сейчас раненые лежат. Им нужно поднять боевой дух, что-то жизнерадостное. И, скорее всего, это будут песни под гитару, либо капельно. Я вот звонил с волонтерами, общался, чтобы просто сделать такую сборную солянку из артистов, моих друзей. Просто вот приехать к ребятам, чтобы пообщаться, попеть. Дать какой-то концерт, и мне сказали, что их так много, что там очередь просто. Им просто нужно общение, просто просто поговорить. Открытие сезона у большинства театров уже позади. Обещают, что благотворительные спектакли станут обычной практикой. Все театры столицы уже с нетерпением ждут зрителей, а актеры верят, своими спектаклями они вдохновляют народных героев. Ярослава Кофтон, Александр Банный, Владимир Асин, БТБ. Ну а далее в эфире анонс. До встречи. Сегодня начинается пленарная сессия Европарламента в Страсбурге. Она будет проходить в течение трех дней. Напомню, евродепутаты планируют проголосовать за ратификацию соглашения об ассоциации с Украиной, провести дебаты и проголосовать за резолюцию относительно ситуации в Украине и о своих отношениях с Россией. Об этом говорится в повестке дня пленарной сессии Европарламента. Сегодня в Узбекистане стартует избирательная кампания. Выборы в Нижнюю палату парламента и представительные органы государственной власти областей районов и городов состоятся 21 декабря. В Узбекистане с 2005 года действует двухпалатный парламент. В законодательной палате на постоянной основе работают 150 депутатов. Верхняя палата Сенат состоит из 100 депутатов.